Более 5 это более 5000 лет. Такой идет как его самоочищение, самооздоровление. Потому необходимо принудительное самоочищение, необходимо а, действие и технологии. А всякая технология базируется на определенной философии. С моей точки зрения необходимо рассматривать почву в трех компонентах. Почва всегда как объект производства. Мы знаем, привыкли, мы видим его заводы, видим производство. Здесь необходимо поддерживать оптимальную концентрацию тяжелых металлов, которые являются микроэлементами, а также поддерживать, сдерживать чрезмерное накопление тяжелых металлов за Кроме того, почва является средой обитания человека. Почву мы прямо в прямом смысле кушаем, пьем, вдыхаем. Это очень хорошо было показано в выступлении Сергея Павловича Лобовского, который показал, как накапливаются тяжелые металлы в волосах детей. Поэтому необходимо также это учитывать. Кроме того, почва – это незаменимый компонент биосферы, почва – это важный функционал биосферы, и поэтому необходимо поддерживать также оптимальную концентрацию тяжелых металлов в почве в пределах природных уровней, природных домов. А в настоящее время проблема Оздоровление, восстановление почв, давно известно, и для ее решения придуман ряд а, технологий. Все известные технологии редукции, миллиорации, санации, детоксикации, также технологии оптимизации, но с моей точки зрения. Это все антропоцентрические технологии, направленные на решение проблем человека. Есть инновационные технологии. ресторация, рекламация, ремедиация, это простая калька англоязычных слов, также а, имеет антроцентрический характер. Я думаю, более уместно было так называемая грунта центричной технологии оздоровления. Необходимо признать, что почва это особое природное тело, почва имеет свои здоровье, и все технологии по восстановлению необходимо учитывать состояние почвы. Только как в редкий случай можно допустить угнетение почвенных свойств, которые в будущем необходимо восстановить. Для реализации необходимо учитывать в моей первой, должна быть миссия. Миссия предполагает поддержание концентрации тяжелых металлов в определенном оптимальном диапазоне, который определяется учетом ранее проведенных исследований. Есть центр, есть отклонение. Должен быть диапазон. Диапазон выдержан, проблема решена. Выше диапазона необходимо действие. Действие двух видов мы отмечаем, что тяжелые металлы – это необходимые элементы жизни биоты, поэтому, если есть недостаток, природный или антропогенно обусловленный, необходимо внести недостаток. Если есть избыток, необходимо э, убрать избыток. Для этого есть технологии, две основные технологии. В полевых условиях – эксити, инсити. В полевых условиях э, – вне поля – это эксити и в полевых – инсити. Для реализации, для реализации идеи вне поля так называемой ex сити загрязненный слой почвы снимается. В дальнейшем у него два варианта судьбы. С одной стороны, он законсервировался, и его, он долго лежит на полигонах хранения. С другой стороны, а, произошли деметализации загрязненного слоя почвы, используя различные подходы. В конечном итоге очищенную почву возвращают на этот же участок или на новые другие участки. Для оздоровления почвы непосредственно в участке наши, с нашей точки зрения необходимо использовать четыре главных направления, как локализация, деконцентрирование, инактивация, экстракция. Эти методы предполагают полное или частичное решение чрезмерного содержания тяжелых металлов. Эти методы характеризуются различной эффективностью, временем действия, а также своей стоимостью. В первых трех случаях формируется так называемая условно временная бомба, то есть металлы накопились и остались в почве, они, но они не оказывают вредного воздействия на окружающую среду, на здоровье человека. В последнем случае металлы извлекаются. А самое знаменитое это биоэкстракция, фитоэкстракция, которая известна как фиторемедиация. Возникает закономерный вопрос, что делать с накопленной биомассой, заряженной тяжелым металлом. Как один из этих способов реализации идеи как фитомайнинг. Эти же самые загрязненные фитомассы могут быть э, как сырьем для получения отдельных важных, нужных химических элементов. Практическая реализация всех технологий оздоровления необходимо учитывать характер землепользования. Соответствующим характером есть рекомендованные технологии оздоровления. Есть наработки, есть полевые, есть лабораторные исследования. Очень хотелось, чтобы они были реализованы и внедрены в нашем районы. Невозможно четко полностью за и полно сказать за короткое время, не нужно подавать на диджей. Извините, не моя бренка. да, да, да. Поэтому всех заинтересованных я отправляю монографии тяжелые металлы почвы припаса, эта монография есть в библиотеке Криволовского государственного педагогического университета, есть в собрании картеры ботаники и экологии.